Тяжело им это будет даваться, тут ничего нового, какие-то силы они будут. Они тоже тут. Вот это везде у них идет путем договоренности, путем предательства, чтобы им открыли дорогу. Что-то по типу ДРГ, опять же, да, какой-то момент отвлекающих действий, вот чтобы Украина сосредоточила свои силы именно тоже на этом направлении. И еще раз, здесь еще больше опасность идет странам, которые граничат с Територію Білорусі. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Олена Бюн. Пані Олено Вітаю Дуже рада вас бачити. Вітаю. Насправді, чимало питань зібралося в нас сьогодні 3 вересня. Бачите, що досі серпня хочеться сказати, але ні вже вересень. Пишемо це інтерв'ю. І сьогодні хотілось би поговорити про промову Трампа. Декілька таких питань цікавих виникло після цієї промови. Сьогодні хочеться в цьому всьому розібратися. Давайте тоді розпочнемо, мабуть, з заяви Трампа про те, що він заявив, що Сі Путін а, таким змовляються проти США. Ми знаємо, що дійсно відбулася зустріч СІЄІ-3, що було на цій зустрічі, і чи дійсно зараз відбуваються змови проти США і як це все може вплинути на Україну. В Китаї да? з проти США. Да, Китай, выходит Россия и Пенежная Корея. Ну да. Это вот как они заявили, да, что там Китай ну, будет новый мировой порядок или что там устанавливать свой. Да, но только тут, смотрите, здесь вот это троица. Путин, фигура Путина и Северная Корея, Ким Чен Ын, Это, знаете, вот принести их в жертву, да? Ну, то есть в жертву их людей. Китай не собирается в жертву приносить пока своих людей. То есть такие планы руками их вести какие-то там войны или войну вот в таком плане. Здесь вот в так... они в позиции жертвы здесь. Так, але тим не менш, що за змови? Зараз плануються якісь наступи, ми знаємо про те, що говорилося про ймовірну війну Китаю і США. Зараз планується якийсь конфлікт, пов'язаний з США, чи вони якимось іншим чином зараз намагаються намагатимуться. Okay. тиснути? Но я прямого конфликта сейчас не вижу, какой-то скрытый конфликт. И тут вот, допустим, все, что... Тут у меня дьявол выпал, это что у нас. Прямого конфликта я между Китаем и США не вижу. Это бренчание оружием вот в таком плане. Но здесь, смотрите, здесь идет за, за поглощение стран. за Это не то, что военным путем, да, Китай хочет влиять на определенные страны, то есть поджать под себя. Ну, то есть, вся, чтобы полностью там продавалась его, получать выгоду, там, недры, богатство, то же самое, как хочет м, США. И вот это сейчас, я так понимаю, в том числе Средняя Азия, ну и борьба за Европу, в том числе. Ну, Азия и борьба за Европу, в таком плане. А Разумеется. США хочет контролировать а. Европу? Давайте тоді поговоримо, які були домовленості цієї трійці щодо ситуації в Україні, тому що ми розуміємо, що Путін ймовірніше вимагав саме допомоги да. в цій справі. Що, О, що домовилися, що може нас чекати? Як візите на Україні. Но здесь, смотрите, все равно вот то, на что рассчитывал Кремль, да, кремлевская власть в виде фигуры Путина, здесь ну, нет такой помощи. То есть помощь она будет. Но то, что хотел получить Кремль, он не получит. То есть уже надоело. Ну, сколько можно давать обещанию Китаю, что мы покажем результаты, результата до сих пор нет. Ну, Китай за. Ну, у меня было, что Китай за именно остановку войны. Китай за остановку войны в Украине. Ну, Китаю нужны очень временно оккупированные территории. Я так понимаю, Донецкая область. Ну, это то, о чем мы говорили ранее, чтобы она. Ну, это не просто чтобы. Либо чтобы Украина официально от них, от нее отказалась. Ну, то есть то, чтобы он мог реально добывать и продавать. А поскольку Украина не отказывается, да, Китай ничего не может там делать. Нелегально что-то он там делает, но очень-очень скрыто. Вот в таком плане. Территории ему Украины нужны. І що вони готові для цього зробити? Китай, да? так? Так. Китай, готовий зробити. Ми розуміємо, що вони, ймовірніше, руками Росії це все будуть робити, ну, так, але це має бути тоді якась допомога Росії, щоб вдалося зібрати? там у мене був розклад. Они же стянули, мы знаем, там они стянули количество, огромное там Покровское направление, что-то. Ну, то есть, смотрите, каким-то образом он выклинчил какой-то шанс, что мы, что-то мы результат покажем. А вообще ставку они делают на смену власти в Украине. Недаром же они достали вот этого нафталинового основы Янукович. в Януковича в таком плане. Но это не прокатит в них. Таким образом, смотрите, пом... они же хотят поменять власть в Украине, да, она ну, очень хитро поменять, вроде как, ну, по справедливости mm -hmm. на самом деле контролировать. А потом то, что они должны были отдать, да, ну, вот Китаю там определенные территории, еще кому-то определенные территории Украины, они как бы вот этим рассчитываются. Но здесь идет речь не только об Украине, таким же образом, других стран, да. С... Поки зміна э, влади, тому що воєнним путем им тяжело зараз. Ну, будуть зараз делать останній бросок чи останній ривок, я не знаю. Насправді також з'явилася вже офіційна інформація про те, що ніби ворог намагається і в найближчій перспективі буде посилений наступ саме на Донеччину, і цей наступ якраз таки в них націлений на те, щоб окупувати абсолютно всі. Території Донеччини, я так розумію, що зараз це напряму пов'язано з тим, що ви сказали, тому тут питання, чи вдасться їм це реалізувати, чи дійсно в них на сьогоднішній день є ті необхідні сили для того, щоб це зробити. Ну, там вони действительно багато, багато стащили туди, але багато, ну, к сожалению, так. Да, це ж теж несе свого роду опасність, але багато не значить качественно, потенціальні. как говорят, черные пакеты. Получится у России рывком, вот этот рывок, мощное наступление Донецкой области, захватить Донецкую область. Нет. Нет. Полностью нет, не получится. Даже при, вот смотрите, гипотетически, даже при таком наличии сил, видите, это очень длительный путь. Ну, каким образом они продвигаются в Донецке. Кто-то там посчитал, сколько нам дали лет им, чтобы захватить такими темпами. Но будут действовать хитро, расчет на хитрость и коварство. Это то, что я говорю все время. Слева, справа, там, под землей, как хотите. Не получится у них так. Ну, где-то они, да, они где-то могут продвинуться, но полностью не получится у них. Окрім Донецької області, чи буде посилений наступ на інших територій, тому що знаємо, що стратегії ворога, на жаль, змінюються, і, можливо, вони зроблять все, щоб ми зосередились виключно на цьому напрямку, підуть На інших Ну, Давайте запорізьке направлення зможуть. Наступлення росіян на запорозькому направлені. На Тяжело им это. Тяжело им это будет даваться, тут ничего нового, какие-то силы они будут. Они тоже тут. Вот это везде у них идет путем договоренности, путем предательства, чтобы им открыли дорогу. Попытка слабые места, но все равно, да, все равно основное направление, как отвлекающее, да, попытка отвлечь как можно больше сюда, все-таки здесь есть силы. То есть какие-то движения они будут делать однозначно, но чтобы прямо они продвигались, видите, ну тяжело им это. Что Харьковское направление? Харьковское направление. Харьковское. Россиян продвижение на Харьковском направлении. Здесь тоже ограничены его. Да, они вот видите, везде, где можно, они будут делать какие-то телодвижения. Харьковское, я так понимаю, сумское, но результата не будет. Десятка мечей здесь Четко десятка мечей. Ну, тут ничего нового, да, как бы распылить наши силы. Линия фронта, к сожалению, очень большая. Нажали. А, ну, я так розумію, що інші напрямки теж буде плюс-мінус та, та ну, ситуація. Сьогодні, так. а, також хочеться повернутися до заяв Трампа і одні слова теж викликають певні такі а, питання, скажімо так. Він сказав про те, що дізнався речі про Путіна, які будуть дуже цікавими. І а, всі ми дізнаємось про них за декілька днів. Що це? Что -то я, можем... только, я только перед вами сделала расклад, выпустила да, его. Да. Там действительно там идет тройка кубков, старший аркан Верховной Жрицы, действительно, что это серьезно, да? Ну, то есть он имеет в виду то, что есть. Это может быть что угодно, да, это может быть коллективное, то, что коллективное управление в Кремле, это значит намек на то, что фигура Путина фейковая. Там много, это ну, можно прочитать под этим, да. Это так, такой момент, что м, давление на Кремль. И в то же время, это знаете, это четко перед этим у меня был расклад, попытка обвелить себя в то же время. Ну, э, президент Португалии сказал, что да, Трамп вроде как работает на Кремль, да, он же открыто это официально сказал. Mm -hmm. После этого э, Трамп пропал на три дня, да, действительно у него были проблемы со здоровьем. Таким образом… Выкрутиться из этой ситуации, в то же время нажать на Кремль, что ну, я могу пойти на то, чтобы открыть да, какую-то информацию, которая ну, шокирует всех. Ну, давайте, шевелитесь уже, потому что нету сдвигов с мертвой точки. Вроде о чем-то на Аляске договорились. Посмотрите, что происходит там сейчас в, Ки в Китае, да? Это некое давление вряд ли он что-то откроет. Ну, может, он что-то откроет, то, что не шокирует, да, то, что мы и так знаем про Кремль, какая там ориентация. Ну, тоже по этим картам можно сказать, что они там употребляют. Ну, ну, в таком плане, да, там многое, что можно подцепить под это. Это как бы попытка сдвинуть с мертвой точки, вот это надавить на переговорный процесс, чтобы они пошли и не тянули время. Ну, и в то же время постараться как-то выкрутиться, обелить себя, что он... На самом деле не такой ж прямо зависимый від Кремля. А, ви сьогодні сказали про те, що дійсно ціллю ворога є зміна влади в Україні, а, чи дійсно вони наблизились до втілення цієї цілі? Чи зараз все йде до того, що влада в Україні буде змінена? Росія, от імені Росія. Тому що там же і США хотіли поміняти змінити, власне. Так, звільнить сторін. Мы смотрим со стороны Кремля. Действительно, Кремлевская власть приблизилась к тому, чтобы поменять. Действительно. Ну да, она работает. Смотрите, работает она. Такие планы есть. Но э, тоже, как и раньше, видите, те фигуры, которые, на которые, ну, по сути, предатели в Украине, да, которые там сидят, которые, у которых была связь с Кремлем, или же там какой-то компромат. Не все как-то активно хотят участвовать в этом. Ну, то есть э, чувство опасности у них есть. Э, но с другой стороны, видите, жесткое давление на кого-то идет. Деньги заплачены, и в, в, в принципе, да. Но здесь что-то связано, опять же, с олигархами или же с, с какими-то такими достаточно обеспеченными людьми. Котори будуть проталкивать цю ситуацію. Ну собственно, вона якби как бы, обречена на провал. Також зараз хотіла би поговорити, чи буде все ж таки відбуватися зміна тактики ворога в плані обстрілів? Ми бачимо, що вже переходять з нічних обстрілів, нічні лишаються точніше, додаються ще й денні атаки України. А, чи дійсно відбудеться ця зміна тактики, чи дійсно будуть тепер обстріли в нас цілодобово і вдень, і вночі, або можливо, навпаки, буде певне затишня ще попереду? Давайте розберемося у цьому питанні. на ближайшее время, видите, карты выпали, дети, подростки, большое, все время выпадают, предельное внимание. Ну, это, смотрите, не по всей территории Украины, где-то они могут, да, переходить попробовать, да, ночь-день, ночь-день. Ну да, основная цель остается, как раньше, энергосистемы, газосховища, то, что сильно горит. Сюда же, опять же, эта карта еще и детей. Основная цель, поразить вот эти цели. Везде. Не везде, чтобы оно так было. То есть как-то оно неравномерно. И еще тут хитрость. Они могут быть, да, больше, э, как вот уже есть, да, воздушная тревога, но телодвижения никаких нет. Ну, оно как бы было раньше. Mm -hmm. Ну, это тоже направлено на дестабилизацию ситуации внутри, конечно, когда, ну, закрыты. Люди не можуть да, посічати определенних місця, які їм ли? зараз хочеться просто з того, що ми почули, і от вересень тільки почався, а вже масовані обстріли відбуваються щодня. Тому хочеться зрозуміти в порівнянні з серпнем місяцем, вересень місяць все ж таки буде більш обстрілів. Чи це тільки початок місяця такий теперь... гарячий плані? Теперь... Ну, чтобы было больше, я бы не сказала. Больше нет. Тактику мені так, да, але більше ні. Тут на нового рішення. Дякую, дякую за ці відповіді. Ще хотіла би задати питання щодо Білорусі, тому що виникає зараз це питання. Чи все ж таки дійсно тут зараз не про плани, бо про плани можна говорити дуже багато, а про конкретні дії чи в вересні місяці будуть? дії, а щодо наступу з Білорусі на територію України. будуть 3 сентября Вот показывают опять. Каким-то образом они хотят опасность обстрелов. Вот, причем как-то хитро. Это и дроновые, и ракетные идет опасность. Как-то хитро обстрелять. Это, видимо, с той точки зрения, чтобы Украина начала ну, в ответ. Здесь идет речь о том, чтобы подставить Украину. То есть опасность обстрелов есть. Но здесь не про наступление здесь, ну, что-то по типу ДРГ, опять же, да, какой-то момент отвлекающих действий, вот, чтобы Украина сосредоточила свои силы именно тоже на этом направлении. И еще раз, здесь еще больше опасности идет странам, которые граничат с территорией Беларуси. Там тоже какие-то провокационные действия, скрыто, действия скрытого характера, направленные на то, чтобы в этих странах тоже создать блокауты. Они попробовали, у них уже ну, есть опыт, как это делать. Как можно больше навредить, скрыто навредить. Это вроде не они. Но тоже, да, желание подставить Украину. Ну, чтобы, да, что-то произошло, и явно, что к этому причастна Украина. Это тоже, тоже там карты был расклад, предупреждают о том, что внимание на детей и подростков близлежащих странах. Очень надо быть внимательными. И здесь тоже эта карта. Мы знаем негативную тенденцию, та, которая была у нас, когда подростков пыталась да, ну, завербовать через средства связи и таким образом да, для совершения каких-то террористических действий. К сожалению, это могут быть как раз-таки дети с Укра... подростки с Украины. Понимаете, опять? чтобы в негативном свете представить mm -hmm. Украину. Поэтому я же предупреждаю, те, чьи дети, мамочки в Украине, дети учатся, чтобы не вляпались в какую-то историю. Вот такая тенденция. Мы уже и... бачили, как это так Вы уже давно про это попереджали, и это уже начало прогреваться на территории других стран. И это желание пересорить всех. То есть, чтобы сама Европа пересорилась между собой, ну, естественно, как бы Украина отошла на задний план, чтобы, в общем, вот, так, вот в таком плане, нехорошие планы у них. Именно, А вот э, здесь надо просто обратить внимание, что, к сожалению, у них эти планы получаются. То, что касается ведения войны, да, где-то у них успех есть, но они, ну, как бы застряли в Украине. А вот скрытые, коварные, подлые, вот это вот, это, кстати, метод Кремля, который, ну, они умеют делать. И это надо понимать, что у них это получается. На жаль, это так. Надо быть действительно до к готовым, проверять всю информацию по очень много разам. И, пожалуйста, будь действительно будьте внимательны сейчас, общайтесь со своими детьми, это очень важно сейчас, особенно, да, подростки. Вони дуже піддаються впливу сторонньому. Давайте все ж таки звертати на це увагу, говорити. Це дуже дуже важливо. Дякую вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, Олени, дом'я свій ютуб канал. Доєднуйтесь до нього. Якщо у вас виникли питання, можете їх написати нижче під цим відео. Ви обов'язково почуєте відповідь у наших ефірах. І бережіть себе. Мирного тихого дня усім. До побачення. Прошедшим днем рождения, Алена. Правда, да, она у вас я. уже была чуть-чуть да, давненько, но мы с вами не виделись. Так, так. Оставайтесь такой же прекрасной, очаровательной. Спасибо дуже. Спасибо. Чтобы ваши дякую. мечты и желания исполнялись, чтобы ваши дети вас, вас радовали. Дякую, дякую. Це надзвичайно приємно. Дякую вам і класно, бачите, закінчуємо інтерв'ю на позитивній хвилі. Я да. трішки пішла в негатив, ви мене дістали з цього, тому і зараз хочете всім глядачам побажати, щоб поруч були люди, які вас вчасно дістають з цього негативу і змушують усміхнутися. Дякую вам, пані Олено. Всім також бажаю гарного, прекрасного дня і знайти можливість усміхнутися сьогодні. Попри все, до побачення. До побачення.